Вот. Заклинила машинку, не могу, не крутится ничего, короче. И сейчас разобрал вот ее. Разбираю, чтобы починить. Сейчас разберу, посмотрю, скажу, что случилось с ней. Потому что у меня такого не было никогда. Я думал, что, ну, обычно там подшипник вылетает, и он начинается болтаться, барабан. А тут прям заклинило и не идет ни туда, ни сюда. Двигатель, смотрел, двигатель, в принципе, крутится. Но тут прям слышно, что какой-то посторонний звук внутри, в барабане, здесь между этим и этим пластиковым кожухом.